Усым привет, друзья. Короче, новое видео по родине РП. Северный округ. Итак, шоу у нас тут по обновлению. Сначала я похаваю. Пойду. Так, что тут мы можем взять бесплатно? Можем взять бесплатно и похавать. Так. О! Так, не забываем забрать наши Тиазкоины. Вот. Заработано у меня пока что 40 к. Вот. Так, берем Теслу. Я а, безкоштовно нагадую, что свой премиум, вся аренда Бескоштовна э, безкоштовна. Едем куда едем? Э, едем на центральный рынок. И там подивимся, что додали за новые аксессуары. Погнали. Только, друзья, обережно на светофорах. Потому что тут штрафов можно нахапатись, нахапатись, как то кажуть, нахапатись добре. Квесты у нас еще доступны. Кто-то уже в лекарню, только что осталось ДТП. Тому будемо обережні, це Тесла, до речі, непогано їде, я би так сказав, би. Ну куда ты едешь? Автобус прям под колесом. О, мы майже. Приїхали. Майже приїхали на церкву. Йоу, мої остати нема де. Куча народу. Ну на то вона і церква. Або він. Так. Hey, partner, you got мы проехали сейчас подивимся, что мы тут можем продать цель всего монеты 9 штучек потому что в не плюс 90 к уже ляп два у этих кейса ляп 360к ЦК уже упала так Ну, больше мы ничего продать пока не можем, потому что у меня и так, видите сами, короче, как-то кажут, переполненный инвентарь. А конкретно, конкретно, конкретно мне интересует верстак. Давайте подивимся, что тут новое додали. Гитара акустическая была, удочка была, маска бомжа, магический шар. Ну, это был. А у этого не было уже. И этого не было. И тут нам пишет, что мы можем скрафтить. На самом деле, на родине РП очень нравится, потому что, братва, короче, Чиназос, зырьте, просто широкие возможности в плане обновлений, как мы видим, тут у Сотуби, ну, карточный молот, вы можете его отримать и так там в Battle або ну, просто найти в мусорке. Вот. Просто широкий выбор, что хочешь. Но мне интересует больше одяг, конкретно. Кацу. Ну, Кацу и Серичи. Вот это реально топовые скины. Вот это дали обновления, бачим, там шейх. Такие шейхи, пчелки. Ого! Угу. Братва, кто смотрел когда-то бригаду, тот, тот, тот вспомнит. Ого! Угу. Гордон? Гордон, вы серьезно? Гордон? Реально. Блять. Так, а что треба? Подожди, что это такое? Шкура медведя. О, это хуйни у меня было десь в хате завали на кучу. Это шо, лен? Хлопок. Бля. Не, ну вы по... Не, ну, это понятно. Вот это есть и на Аризонке. Это тоже. Вот это тоже новое. И вот ценовая. Я просто тих не всех знаю, но прикольно, блядь. А где тот дискин Зеленского? А? О, так це, подожди, це, майже, я так понимаю, это... Да? Майже, короче, как на Аризоне. Вообще, да Усатенко. Это Артемчик. Артем Усатенко. Респект. Артема Усатенко знаю. Украинец. Мой земляк. Под, подивите, май же все скины такие, как на Тему. Как на Аризонке. Блин, а мне не подобается. Серго машина, ну понятно. <с, сэрго> -машина> ну, Литвин, куда без Литвина, понятное дело. Плячу. У меня вопрос. Это же вообще такое? Лянур Махамеда в UFC, UFC начнется <звы> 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 Лукашенко что, блять что это такое, блядь, таракан усатый? Это что, это двадцать один плюс блять? Так, ладно. Транспорт. Вау. Хуя себе, блядь. У вот, кстати, редко тачка на, на чтобы вы понимали. А что туда надо? Что это такое? Микросхема. Ого. Так, ну, Блин. Мне не подобается обнова, короче. Так, оружие. Ну, тут болотики. его но я так понимаю, АК-74 чуть-чуть улучшенный. О, вот это как в РДРке. Это уже Counter-Strike какой-то начался, но ну норм. Актер... Блять, актеры. Не, вот это, о, вот это, вот это не вот это не чиназос. Блять, ну актеры такое себе. А вот аксессуары, одежда и скины, ну, мне не подобается. Еще тачка норм. Вот. Кстати, нагадую, что обновили Battle Pass тут. Даются новые <coughs> новые президии. Где... Ты, короче, можешь их забирать, отыгрывая нужное количество часов. Так, ну тут ничего не поменялось. тут ничего не поменялось. Вот. Кстати, кстати. Нагадую, что теперь, ты, теперь братишка, что ты играешь на северном круге, ты можешь устроиться на работу прямо из своего телефона. Как это происходит? Нажимаешь GPS, нажимаешь работу, ставишь метку, едешь, подходишь к NPC, устраиваешься на работу и работаешь. Центра занятости тута нема. Вот. Обновлені счетчики зарплати і самі зарплати на всіх роботах. Ну, звичайно, що в x 4 Payday, братішка, ти будеш заробляти набагато більше. Ну а наразі у мене все, тому що цей ролик трошки посвящений самім самих скинов і аксесуарам. Тому, друзі, чекайте нових відео і прямих ефірів, а я піду викладати для вас цей відео.